Снігунко, погляд на цих людей. Як я люблю приходити в цю славетну гімназію. Щирі посмішки, доброзичливі очі, гарний настрій. А вчорашній подарунок сподобався? Ого. Точно знаю, що в кишені ще є. Я всю ніч не спала, Боже, дідусю. Всю ніч не спала, думала, куди я це все діну. Май на увазі, це не останнє. Любі друзі, привітаю я вас новим роком. Новим роком вітаю вас, друзі. Щастя зичу, любові, тепла. Хай здоров'я вам щедро прибуде. І щоб славною доля була. Хай вас радують ніжні світанки. Зорі кличуть далекі світи. І щоб добрі збулись забаганки. І досягли ви своєї мети, щоб тепло ваших душ не згасало, а постійно в них сонце сіяло, щоб добра додалося чимало, і щоб мирно в країні було. З Новим роком вітаю сердечно, хай заходить в серця доброта, щоб тепло, спокійно, безпечно було в творчі і будні чудові свята. З Новим роком! Люблю я це свято. Жаль, що приходиться тоді приходити сюди тільки раз на рік. Та й ти за рік виросла. Так. Скільки це тобі вже років? Зараз порахую. Я народилася у 2001 році, а зараз 2016 рік. Ну, мені вже виповнилось 15, вже 16-й пішов, дідусі, ти що, забувся? О, то вже можна й думати про одруження. Так. А ти не придивилася в залі, є чоловіки гарні? Ні. Я коли проходив, бачив. Знаю, от там ще є чоловіки гарні. Ти придивися. Я придивлюся. Але обов'язково зі мною по праця. Я порадуюсь, дідусі. Порадусь. Тому що без Діда Мороза нічого може відбуватися. Так. Тільки з мого дозволу. Так, так, дідусі, правильно. Боже, мій Боже, що голова таке? Моя заморожена. Що таке, дідусю? В мене ж люди дуже творчі, талановиті з цієї гімназії. Так. Просили дозволу показати спектакль, виставу показати. Так. Але ж це було 5 років тому назад. Так, дідусю. Що ж робити? Може я? Відповідай. Я хочу, дідусю, їм зараз допомогти. Як допомогти? А я зіграю ведучу. Ведучу хочу. Ну, давай, рятуй ситуацію. І так, друзі, пропонуємо вашій увазі казку про Федота Стрільця, завзятого молодця. Вистава, до речі, 5-річної витримки. І так, починаємо! Вірте, верте, а жив на білому світі Федот Стрілець, молодой удалець. Був Федот ні красавець, ні урод, ні румян, ні плетен, ні богат, ні беден, ні в парше, ні в парче, а так, вообще. Служба у Федота, рыбалка да охота. Царю дичь да рыба, Федоту спасибо. Гостей во дворце, как семян во дворце. Один из Швеции, другой из Греции, третий из Гавайи, только жрать подавай. Одному омаров, другому кальмар, третьему сардин,
А добытчик один как-то раз дает ему приказ чуть свет поутру явиться ко двору. Царь на вид сморчок, башка с кулачок, а злобности вьем огромный объем. Смотрит на Федьку, как ясленик на Редьку. На Федьке от страха намокла рубаха, в висках застучала, в пузе заурчала. Тут, как говорится, и сказки начало. К нам на утренний росу прибыл английский посол. А у нас в дому закуски пол горбушки да масок. Старежайся, братец, путь. Доски снова нам добудь. Глухаря, аль куропатку, а еще чего-нибудь. Не смогешь, кого ж винить? Я должен тебе казнить государственное дело. Ты уловишь нить? Нечто я-то не пойму. При моем приуму ча не лапким щи хлебали, соображая, что к чему. Получается на мне вся политика в стране. Не добуду куропатку, беспременно быть в войне. Чтобы английский посол с голодухи не был. Головы не пожалею, обеспечу разносол. Слово царя тверже сухаря. Пошлет на медведя, пойдешь на медведя. А куда деваться надо, Федя? Или дичья рыба, или меч и дыба. А пошел Федот 100 лесов, 100 болот. Да все зря, ни куропатки, ни глухаря. Устал, нет мочи, да и дело к ночи. Хоть с пустой сумой, а пора домой. Вдруг видит птица, лесная голубица. Сидит, не таится, ружья не боится. Вот несчастье, вот беда, птичи нету ни следа. Подстрелю, как голубицу, какая-то еда. А вообще-то говоря, голубей ругаю зря. Голубь ежели в подливке, он не хуже глухаря. Ты, Федот, меня не трожь, боль с Ивентом не наброшь. И кастрюлю не наполнишь, и подушку не набьешь. Чай заморский господин любит свежий галантин, а во мне какое мясо, так не мясо, смех один. То ли леший нынче рьян, то ли воздух нынче пьян, то ли в ухе приключился у меня какой изъян, чтобы царских и закон оглашен такой закон, чтобы птицы говорили человечьим языком. Не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как внесешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Удушить, стирать, варить, за обиды не корить и играть тебе на скрипке, и клопов тебе варить. Что за притча, не пойму. Ладно, лезь ко мне в сумму. Там на месте разберемся, кто куды и что к чему. Принес Федот корлинку к себе, значит, кореньку. Сидит, не весел, глупо весел, и есть для кручины серьезные причины. Не сладилась охота у нашего Федота, а царь шутить не любит, враз башку отрубит. Сидит Федот, печалится, с белым светом прощается. Вспомнил про птицу, лесную голубицу. Глядь, а средь коренки, за место той горды, стоит красная девица, стройная, как деревце. Здравствуй, Федя! Ты да я, мы теперь одна семья. Я жена у
хороша, век летел бы не дыша. Только стать твоим супругом мне не светит ни шиша. Был я в ночь у царя, на приеме у царя. Ну и дал мне царь задание, в смысле, значит, глухаря. Не печалься и не хнычь, будет стол и будет птич. Но встаньте предо мной, дед Кузьмичев, Рофомич. Коли слышали приказ, исполняйте сижу час. Уже сидят за столом. Рядом ты глянь-ка, царевна да нянька, и все ждут от Феди обещанной снеди. Какая же беседа без сытного обеда? А на столе пусто, морковь да капуста, укроп да петрушка, вот и вся пирушка. Кость скучает, ботфортой качает, дырки в скатерти изучает, царь серчает, не замечает, как Федьку по матери величает. Вдруг, как с неба, коровая хлеба, икры-бодейка, тушеная индейка, стерляжья уха, телячьи потроха и такой вот пищи, названной дотыще. При эдакой снеди как не быть беседе? Вызывает интерес. Ваш технический прогресс. Да. Как у вас там сеют брюхо? Скажу, рою, а не без? Без. Yes. Yes. Вызывает интерес ваш питательный процесс. Да, питательный. Как у вас там пьют какао? С сахарином или без? Какао без. Yes. Вызывает интерес и что такой разрыв? Как у вас там ходят бабы? В панталонах или без? Yes, yes, yes. Постеснялся, вот посла, а совсем по школе слаб. Что бы где ни говорили, все равно сведет на баб. Ты опять свою дуду. Да. Сдам в тюрьму. Имей в виду. Я ж не просто баламут, я ж политику веду. Девка я вон подросла, отощак, как пол весла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу кралю за посла. Только надо пользы для, завлекать его ж не зля. Делать тонкие намеки, ну не всерьез, да издаля. Да за этого посла даже я бы не пошла, так и зыркает подрюка, чтобы стибрить со стола. Вот теперь все ест, да ест, а лишь кем все ест и ест. Отвернись, он пол России заглотнет в один присест. Али рот себе зашей, али выноню зашей. Ты и так не распужала всех залужских отношений. Дали бы и шпанских вам. Уже все, уже прав. Коль же лук не попринял, чем тебе не говорят? Ты ж подстроила, чтоб гость ненароком сел на гости. А отселивай же в гости политическая злость. Это как же помню. Этот град был пошрать большой талант. С головой влез в тарелку, аж заляпал жиром бар. Что у гранта не спроси, он как попка си да си. А меж тем сам все налегает на селедку и на си. Я за линию твою накормлю тебя, знаю. Я с тобой не шукую, я серьезно говорю. Из Германии барон был за всех
хорош со всех сторон. Так и тут нетерпело нанесла ему урон. Кто ему на дно ковша бросил дохлого мыша? Телеформенный вредитель, окаянная душа. Да уж, это твой барон, он пожрать был не дурен. Суть его баронью стаю, а дурен его барон. С виду гордый я, да я, а прожорный, как свинья. Дай солому, съест солому, чай чужая, чай не своя. Ну, шпионка, дай-то срок, упеку тебя во строк. Сейчас. Так-то я, мужик не злобный, но с вредителями строк. Вот ответь, безлудница. Где царевне мужа брать? Чай, сама дурында видишь, женихов у ней не рать. Как и здесь толпился полк, пререканец был бы тут. Но о ней не хватай любого, будь он даже брянский волк. В доме Энди Аташе по 100 штук на этаже. Мне от одеколона аж и дышится уже. Ой, по любовь и правду зла, да полюбишь и послаб. А попутно мне поправишь и торговые дела. Я под этот интерес плавлю им пеньку и лес. Вся общественность согласна. Только ты идешь в разрез. Сколько ты не супил, брат, повторят вновь и вновь. Индивид имеет право на свободную любовь. Может, дело наконец и дошло бы до конец, как бы вдруг меня засватал твой Федотушка-стрелец. Цыздрёха, замолчи! Детку место у печи. Ну, помажь себе светёлку и алгебру учи. А проклятого стрельца, наглеца и подлеца, я плетьми да ботовами просто важу от дворца. Был у царя генерал. Он сведения собирал. Спрячет рожу в бороду и шесть по городу вынюхивает собака думающих инако. Подслушивает разговорчики, а вдруг в стране заговорщики. Дичево услышит, книжечку запишет, а всем в аккурат к царю на доклад. Был я даре у стрельца. Что не весел, генерал? А ли корень захворал, кротин? А ли брагою отбился? А ли карты проиграл? А ли служба не мила? А ли армия мала? Я обнаружил повреждение ствола. Докладай без всяких враг. Где чего? Почему же на сердце мрак? Я желаю знать подробно. Где чего, кому и как? Был я даре у стрельца, у Федотова удальца. Как узрел его супругу, так и брякнул со крыльца. Третий день не ем, не пью, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что того гляди помру. А на медне был грешок, чуть не выдумал стишок. Доктора перепужались, говорят, любовный шок. Ну, пошел меня стрелец. А и знал, что я вдовец. Ну-ка, мигом эту краю мне доставить во дворец. А проклятого стрельца... Наглеца и подлеца. Сей же часть лестница, чтоб не ошивался возле нашего крыльца. Умыкнуть ее не труд. Да народец больно крут. Как прознаешь, я затея в порошок тебя сотру. Дерзкий нынче стал народ. Не клади им пальца в рот.
Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Ну а ты у нас на кой с острой саблей такой? Мы нечто... Ой. А, ты у нас такой дитя. Ну а ты у нас такой дурак по субботам, а не как? Нечто я должен министру объяснять такой пустяк. Чтоб худого про царя не болтал народ про зря, действуй строго по закону. То бишь действуй втихаря. Ну а я уж тут как тот награжу ж тебя за труд. Кузнецам дано задание. Орден взад ему скуют. Целый день генерал ум в кулак собирал. Все кумекал в поте лица. Как избавиться от стрельца? Да в башке мысли от напряга скисли. Вспомнил на досуге о старой подруге, бабе-яге, в костяной ноге. Схожу-ка к ней, она помни. А так средь дубравы собирает травы, варит всяческие отравы. Как увидела генерала, все гербарии растеряла. Соскучилась с глуши, без родственной души. Обеспечь, а не то в момент узнаешь, как башка
слетает с плеч. Пришел Федот домой, сопли бахромой, сел перед лучиной в обнимку и скручили. Жена красавица на шею бросается, а он к жене и не прикасается. Сидит, плачет, горюет, значит. Ты чего глядишь, сычун? Отвечаешься об чем? Аль в солянке мало соли, аль бифштекс не напечен. Да какой ж там обед! Царь замучил, спасу нет. Поутру опять придется перед ним держать ответ. Это царь людей врага снова шлет меня в бега. А ты еще кричит колени, чтоб и золото рога. Не крутись и не хныть, есть печали и облить. Ну-ка, встаньте предо мною, не в кузнечи профанить. Вы слышали приказ, исполняйте сей же час. Чуть свет Федот у царевых ворот пришел на прием, и олень прием. Тот царя от гнева заколола слева. Раздавил бы гниду, но не кашляет виду. Сидит, зевает, злобно скрывает. Чай заждался? Добрый день. Глянь в окно, когда олень. Ты заказывал оленя? Ну так вот, тебе олень. И заметь, рога на нем так и пыхают огнем. Без него, без околапы, по ночам светло, как днем. Тех оленей ты мне ври, нет ни в Туле, ни в Твери. Что в Твери? В самом Багдаде их от силы штуки три. Ай, прикиньте, солдат. Где Ростов, а где Багдад? Али ты смотался за ночь до Ростова и назад? Ну даешь, ядрёная ложь, и олень тебе не гож. А вчера смытарил душу, выходи мне до полож. Коли ты и так богат, я верну его в Багдад. Кто там, но ничего у вас нет, кто тот парень будет, руки прочь бери. Ты мне фитлей-то брось, долговеймя. А из башку и будешь брось. Я твои намеки вижу исключительно насквозь. Ну да ладно. Запрестишь, разве ж черта не простишь. На те пяток, пятак на водку и катись, куда хочешь. Птицу. Вызывает царь генерала. Аж напрям из-под одеяла. Генерал в панике, ищет подштанники. Понимает, зовут не на пряники. Царь на троне сидит. Да весь, на весь мир летит. Очень сердит. Черный от злости. Как ворон на погосте. Сколь не бился ты селок, умелок, не попал в Федот в село. Об тебе уже составлен официальный некролог. Только надо бы решить, как вернее тебя решить. Оглушить канделябром, подушкой придушить. Оплошал я, государь. Хоть и шаг, а хоть удар. Только больше тем Федотом мне мозги не скипятают. Что дурак не обессуд, у меня иная суть. Не в атаку хоть куды, не на штурм куда-нибудь. Ты свечком-то боевой. Только от чего усвой, побеждать Федота надо. Не мечом, а головой. Ну, а будешь так же скор, каким был до сей пор, это я тебе, коровья морда, сам пристрою под топор. Наш дурак снова ум напряг. И было того ума невеликие закрома.
Думал-думал, ничего не надумал. Свистнул псов ораву и к еге Дубраву. Увидала та генерала, сиганула аж до Урала. Да опомнилась и вернулась, как бы хуже не обернулась. Ты чего, боже, генерал, ты чего-то не в себе? Вон и прыщик на губе. Чай растратишь ты здоровье в политической борьбе. Без меня не разобраться. Ой, надо опять выручать вся политика России на бабе Янушке. О, это самое оно. Спробуй заячий полет. Он ядреный, он пролет. И куда цепляйте воду? Хоть по вкусу. И не хоть по вкусу. Ой, он и крут. Из него бывает врут. Но какие выживают. Ты мне, баба, не крути, ты изыскивай пути. Ты придумай, как Федота до могилы довести. Ой, джага-джага, ча-ча-ча. Да. Вообще-то, я хитра. Ну, в смысле, полностью нутра. Но чаруй там не сегодня, не колдуется с утра. Все и колет, и болит, а в груди энцефалит. Я давно подозреваю у себя свинячий грипп. Ой, как хрумкает в спине. Слышь, ой, словом, раз такое дело, я вообще на беретне. Захворала не беда, съешь лягушку из пруда, нет надежней медицины, чем народная среда. Давай скорей!
Пришел Федот домой, жучий смерти самой, пел как мел, лицом занемел, сел у окна, блеск в глазах пелена. Кинулась Маня, а он ноль внимания. Будешь в печали, когда смерть за плечами? Ну-ка душу мне изли, отчего ты черта злей? Аль в салате по-милански не хватает трюфелей? Я твою могу сменю, исключительно ценю. Только жизнь мою, Мороз, загубили на кругу. Что мне делать? Как мне быть? Как беду мою избыть? Приказал мне царь доставить то, чего не может быть. То, чего не может быть. Не взыщи мне вдруг, Федот, не велик с меня доход. Знать судьба тебе, любимый, самому идти в поход. За границей не плути, в чистоте себя держи, в разговоры не мешайся. Ой, знакомство не заводи. Знакомство не заводи. Ты, Мороз, того не трус. Образуется, Мороз, исполню царское задание и целехеньким вернусь. Без меня не унывать, чаще фикус поливать. Хочешь на балалайке играть, хочешь на пяльцах вышивать, но осунется такой, кто нарушит твой покой. Мне учить тебе не надо, сковородка под рукой. Ушел Федот в заморский поход. Последний ум потерял. Бежит наш хитрец к царю во дворец доложить, что стрельцу конец. Ушит дырку для ордена просвербил толстомордина. Докладаю, чуть заря Федька поднял якоря. Слава Богу, отвязались от него, от упыря. Вот пущай он паразит по морям и ягозит. Нам с тобою энтнухарь больше видеть не грозит. Ну-ка, нянька, пой сюда. Ну, давай. Ну-ка, нянька, пой сюда. Принимайся за труды. Рвись, девочка, волосья, те, которые седы. А какие не седы, те расчесывай вреды. Чай сама, дурина, видишь, у меня там не сады. Чего ж чесать-то, старый черт, коли лысину печет? У тебя ж тут каждый волос нужно ставить на учет. На кой тебе нужна в этом возрасте жена? Ведь тебе же, как мужчине, извиняюсь, грош цена. Хоть волоскин я лишён, а жениться я должен. Шаг песицкий, тонный лысый, а имеет 40 жен. Так... Я ж хочу себе жену завести всего одну. Не, что я в интимном смысле я одну не потянусь. Шаг-то ж видать, есть и силушка, и стать. А тебя, сверчок ты дохлый, спонтородыш не видать. У тебя в твои лета сила все-таки не та. Поберег бы ты здоровье, ведь тебе же больше 100. И коварность. Больше 100. Лишь бы кровь была уста. Говорят, люди покорные, все буквально возраста. Ты, дружок, из тех мужей, что безвредные ужей, ягозят, а не кусают, не сказать еще ужей, чтоб чужую бабу скрать.
на медальку бы пройти. А не видишь, тут поганый, государственный престиж. Нянька у него за меня. Ду-ду! А министр не гу-гу! Ты у нас на обороне, вот и дает бургробу. Да ведь бабьи-то суды, про мужчин всегда худы. Ты в себе не сумлевайся, ты любовник, хоть куды. Гордый профиль, твердый шаг, со спины так полный шаг. Только сдвинь корону на, чтоб не висло на ушах. Вот, министр внешний враг. Все сказал как есть, без враг. Да ведь он мужик не глупый, не гляди, что он дурак. От тебя ж один бедлак, стыд царю, кому спасла. Я давно интересую, ты не засланная к нам. Скажешь себе, кто. Едет царь Манин оказывать внимание. Итак, царь едет к Мане. Он едет. Царь горячая сидит, колонном смерти. За царем свита, напудрена зарита. За свитой суну, казина едет. Все честь по чести. Вот помаешься в
тюрьме. Поправишься в уме. Вскоре ты, девка, не к агенции, а поженимся к весне. Извали меня, балда! Много надо на труда. До свидания, друг мой сердный. Может, встретимся когда? А царь, меж тем, не теряет времени. Принимает посла людоедского племени. По ведру и на почве отравления.
Куда ни ткни. Где ни плю, куда ни ткни. От министра до родни все сплошные вольнодумцы. Все вредители от них. Ну и жизнь. Ну и жизнь. Его. Аж горли ком. Нет сочувствия ни в ком. Он сыщу лесок подальше и устроюсь лесником. Вернулся Федот и собрал честной народ. Там собрался у ворот этот, как его народ. В общем, дело принимает социальный оборот. А всему виной Федот. Это он мутит народ, подбивает население учинить переворот. Ну а ты у нас на кой с острой саблей такой? Мы же на то тебя и держим, чтоб берем царю в покой. Для дождя в четверг дам еще медальку сверх. Только ты уж постарайся, чтоб народ меня не сверх. Ишь, медаль, большая честь, у меня наград не счесть. Весь обвешен я, как ёлка, на спине и кожу в шею. Охранять тебе от бед мне теперь резону нет. Ты за собственную подлость сам должен держать ответ. Энта, как же вашу маму? Энта, как же вашу мать? Извиняюсь, понимать. Вы же не Франция какая? Ноги убрать. Что вы смуту поднимать? Кто хотит на Колыму? Выходи по одному. Там у вас момент настанет просветление умом. Что касается ума, он светлёхенек весьма. Слава Богу, отличаю не за будку, а дерьма. Ты во что меня скорее отослал за сто морей, нежели чтоб жениться на супружице моей, а? Подлюка! Это где же ты, злодей, набрался таких денег? Чтоб хлебать чего попало на легитимных-то людей? Да к лицу ли это мне приставать к твоей жене? Вот и шли вас, обормотов, заграничное турне. Ты мне больно не серчай, мы тебе чай не на чай. Ну а будешь ганашиться, съешь в рыло невзначай! Что ты? Что ты? Зря ты, Федя! Для меня мой народ, моя родня. Я же без мысли об народе не могу прожить и дня. Утром мажу бутерброд. Сразу мысль, как народ, ты и краш не лезет в год, и нож не льется в рот. Утром, ночью встану у окна и стою всю ночь без сна. Все волнуюсь. Все волнуюсь. А держали, да? Держали. Как там бедная она? Федя, а виновник генерал. Интриган и аморал. Это он коровья морда, Чесареву аморал. Что ж вы, братцы? Я ж за вас потерял в атаке глаз. Нечто я, когда посмею, супротив народных масс. Оправдаю, отслужу, отстрадаю, отсижу. К угнетающей верхушке я не принадлежу. А виновница и яга. Нет опаснее врага. Перед ней сам Горыныч. Так не змей, а мелюзга. Ты предатель! Предатель! Я фольклорный элемент. У меня
меня есть документ. Я вообще могу отсюда улететь в любой момент. За жару, за пургу, все винят меня кормят. Обо мне предают больше, чем ромашки на лугу. Я Ну, случайно, сбилась верного путя. А ведь я дитя природы, хоть дурной, но дитя. Судить, как тех двоих соучастников моих, это я поверю, нечисть. А по сути, чище их. Ну и ушлый вы народ, аж на оттопаль берет. Всяк другому не дуродом, несмотря что сам урод. Хоть вообще-то этот люд на расправу и не люд, но придется мне, ребята, учинить над вами суд. Посиди меня, стрелец! Я ж крыса! Я ж подлец! Я сошлю себя в Воронеж! Я сошлю себя в Ростов! Все я только мне на богатам! Это уже мне не по годам, опасаясь, как доеду, так и дуба там, а там! Сознаю свою вину, меру степень глубину, и прошу меня отправить на текущую войну. Нет войны, я все приму. Ссылку, каторгу, тюрьму. Только, но желательно в июне и желательно в Крыму. А куда ж меня к дому? Разве только что к нему? Я и так уж на отшибе, аж на поздняка живу. Мне для отдыха души подошли бы трускавцы, тама, в смысле медицины, травы больно хороши. Не-а, ребят, мы посадим вас в бадью, кинем в море и адью, обойдете с ебадею, не давать же вам ладью, и неси вас океан прям на море. Прямо на остров, на Буян. Ну а чтоб не обдичали, вот вам личный мой баян. Правда, он моя вина, не играет, не рожна. Но какая-никакая, а культура вам нужна. Что касается царя, пусть он едет за моря. Мне его иные проблемы глубоко до фонаря. Он наказанный судьбой за коварство и разбой. Это он, рыбой проклятый, разлучил меня с тобой. Слава Богу, наконец, узурпатору конец. И теперь мы сможем вместе отправляться под венец. Я был рад, да мне в дому две супруги ни к чему. Обратись на эту тему к неженатому кому. Ты никак сошел с ума, рыбка в сеть плывет сама. Нет. Да неужто, чай не всем такое счастье выпадает задарма? Ой, и уж нищему стрельцу спеси вовсе не к лицу. Забирай, дурак, царевну и веди ее к лицу. Стоять. Я не дура и не греб. Я семейный человек. И с женой моей Марусей не расстанусь вовек. Oh,
Новый год, новый год.